Первая растопка камина, уже вторая закладка дров. После первой закладки страшно дымил, то есть происходит полимеризация краски. Как, в принципе, и в видеоотзывах было указано, и в паспорте указано. Сейчас уже практически дыма нет, так чуть-чуть дымится. Очень круто, красиво горит. Сейчас пока в режиме быстрого горения, но регулировки все работают. Очень красивое пламя, просто супер. Тяга отличная, все работает хорошо.